Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня у нас достаточно интересная такая и щепетильная тема. Рекомендуем всем обязательно прослушать от начала до конца. Мы сегодня поговорим о том, какие подарки, какие предметы, вещи ни в коем случае никогда нельзя брать от свекрови. Как бы это ни звучало банально, но все же, кто знает об этой информации, тот владеет информацией всего мира. Поэтому обязательно просмотрите это видео от начала до конца. Будет много полезной, важной, нужной информации. Также обращаем ваше внимание, что эту информацию вы нигде не найдете в интернете. Эта информация именно только для канала Эзотерика для тебя. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Вы знаете, не всегда взаимоотношения между свекровью и невесткой слаживаются удачно. И такие отношения не только сильно влияют на энергетику семьи, но и со временем, к сожалению, притягивают разрушительную энергию, которая способна разрушить семью. А бывает и наоборот, что все в отношениях складывается хорошо, и тогда семейная энергетика, она очень крепкая и устойчивая. Но в одном и в другом случае все равно нужно быть всегда очень осторожными с подарками, которые преподносит свекровь. Так как специально или по незнанию, к сожалению, неправильные подарки, да, именно неправильные подарки могут принести вред вам и вашей молодой семье. Поэтому никогда не принимайте такой подарок от свекрови, как шарф. Он принесет вам множество неприятных моментов в жизни, и чем больше вы его будете носить, тем больше эти моменты вас будут и преследовать. Получив такой подарок, положите свекрови монетку белого номинала в сумку. Так, если он будет подарен с плохим умыслом, эта монеточка нейтрализует этот посыл. А если вам преподнесли такой подарок, как тапочки, то вы должны понимать о том, что это привлечет в вашу семью сильные скандалы, которые избежать и обезопасить себя, чтобы избежать этого и обезопасить себя, сразу откажитесь от такого подарка, для того, чтобы просто не рисковать. Но бывает так, что человек переживает, что вот отказ от такого подарка может обидеть свекровь, и тогда, приняв это, вы должны установить перед ними 2 белые свечи, поджечь их и обязательно скажите следующие слова. Огонь, подарок очищает, негатив ко мне не подпускает, умысла злого в нем оставляет. Проделав это, вам уже будет не о чем переживать, но носить или нет, решать только вам. Следующее, что ни в коем случае нельзя принимать от свекрови, это солонка. Потому что солонка принесет проблемы вам и вашей семье финансового характера. И на этой почве в вашей семье будут постоянные скандалы, будут постоянные выяснения отношений. Этот подарок лучше убрать из дома. Перепродайте его, а деньги отдайте на благотворительность. Так вы уберете весь негатив, и он не сможет в таком случае вам навредить и не сможет навредить вашей семье. А вот если вам будут подарены ножи, знайте, что это испортит отношения не только в вашей семье, но и с родителями мужа. Если ваши еще и отношения непростые, то они перейдут на критический уровень. А если хорошие, то при получении такого подарка они могут испортиться. Поэтому, когда вам подарят ножи, возьмите соль, насыпьте в блюдечко и носиком от каждого ножа опустите в эту соль. При этом скажите такие слова. Негатив на острие, проблемы в семье. Соль собери, убери и от семьи моей уведи. Затем сразу соль смойте, а ножами можете пользоваться. Далее зеркало.
Зеркало, запомните, всегда нужно покупать самостоятельно. Не нужно этот подарок не только у свекрови брать, а и вообще ни у кого не нужно его брать, потому что зеркало может привлечь вам уйму различных проблем и изменить вашу жизнь, при этом не в лучшую сторону. Но если такой подарок все же попал к вам, возьмите спонж, намочите его под проточной водой и протрите все ваше зеркало, проговорив следующие магические слова. Всю энергетику с зеркала смываю и его очищаю. Затем заверните его в кусочек белой ткани и положите его на подоконник на 3 дня. И при этом скажите следующие слова. Светлые энергии в него поступают, негативу места не оставляют, будут мне служить и счастье приносить. Затем нужно вынуть его из ткани, сразу посмотреть в него и 3 раза улыбнуться. После этого вы можете спокойно пользоваться зеркалом. Оно не только не притянет к вам негатив, а наоборот будет помогать вам и притягивать положительные энергии в вашу жизнь. Также никогда не принимайте от свекрови в подарок наволочки или простыню, потому что это притянет в ваши семейные отношения всевозможные недомолвки и неприятные ситуации. И никогда, ни в коем случае не давайте свекрови сидеть на вашей кровати и застилать вашу кровать, потому что это приведет вашу семью к разводу, и данное поверье не зависит от того, какие отношения у вас с вашей свекровью. Также с осторожностью нужно принимать такие подарки, как семейные украшения, так как они будут напитаны чужой энергетикой и способны передать ее вам. Поэтому, когда такой подарок окажется у вас, возьмите емкость, но ее нужно будет после ритуала выкинуть. Насыпьте в эту емкость соль, затем заверните украшение в белую салфеточку, положите на соль и сверху снова посыпьте солью. Затем сделайте емкостью 3 круга по часовой стрелке и проговорите такие волшебные слова. Соль, всю энергетику на этой вещичке собери, ее энергетику обнули. Так она должна постоять сутки. Затем на следующий день емкость выкиньте, соль смойте, а салфетку нужно будет сжечь. Далее возьмите украшение и промойте его под проточной водой, проговорив при этом следующие магические слова. Полностью его очищаю, для положительных энергий место освобождаю. И хорошо его вытрите, положите на подоконник. А на 3-й день зажгите свечу, сделайте ней 3 круга по часовой стрелке вокруг подаренной вещички и проговорите следующие магические слова. Силой своей эту вещь надели, чтобы когда ее одевать буду, хорошее к себе привлекала, а негатив весь окружающий отбивала. И дайте обязательно свече догореть. Затем выкиньте, а вещь пусть пролежит на подоконнике еще сутки. По истечению 3 дней сильная энергетическая чистка окончена. Вы можете пользоваться подарком и нечего вам опасаться. Но больше не давайте вашей свекрови даже в порыве ностальгии примерять это украшение, так как эта вещь уже ваша и должна нести только вашу энергетику. Также обращаем ваше внимание, что если у вас с свекровью хорошие отношения, то лучше озвучивать о своих пожеланиях, о тех подарках, которые, возможно, вы бы хотели получить, чтобы потом не думать, что делать с ненужным, да еще и опасным подарком, который будет подарен вам по незнанию. А вот если у вас отношения совсем не очень, то придерживайтесь, пожалуйста, этих советов и рекомендаций, которые мы дали вам в этом видео. И тогда вы сможете убрать любой негатив. И во всех случаях, когда вы не знаете, как поступить, всегда давайте монетку, потому что это хороший способ того, чтобы отбить любые негативные посылы.
Кроме того, если ваша свекровь имеет не очень хорошие отношения именно по отношению к вам, то когда вы будете ей каждый раз давать монетку, она будет понимать, что таким образом вы в какой-то степени откупаетесь. И со временем она поймет и осознает, что, возможно, лучше не нужно делать подарки, а с вами обсуждать и оговаривать. Ведь это лучше, когда семья обсуждает и оговаривает и принимает какие-то решения сообща, вместе, а не то, что один человек пытается разрушить другую семью только потому, что ему что-то не нравится, или когда-то в его жизни также над ним в какой-то степени, возможно, издевались, или также пытались разрушить семью. Давайте мы с вами будем более мудрее, благо есть интернет, есть YouTube, и мы с вами можем делиться вот этой вот хорошей, доброй и важной информацией. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк этому видео, и мы с вами уже услышимся буквально в следующем видео.